Я фен для волос, и с твоими волосами явно что-то не так. Зачем ты включаешь меня на максимум и сушишь волосы с 0,5 сантиметров от головы, как будто пытаешься поджечь солому? Я же не паяльная лампа. И зачем ты держишь меня в одной точке до тех пор, пока не почувствуешь жжение? Твоя кожа головы — это не стейк. Ее не нужно прожаривать до корочки. Вот как надо. Слушай сюда. Начинай со средней температуры и скорости, держи меня сбоку, на расстоянии в 15 сантиметров и постоянно двигай. Да, как шеф-повар сковородкой. Когда волосы почти сухие, тогда давай жар и мощность для укладки. Делай так, и твои волосы перестанут напоминать мочалку. Все просто.